Почему принято считать, что отдых — это или лежать на пляже, или развиваться духовно? Многим кажется, что совместить это невозможно. А вы знали, что совершить умру можно в любое время года абсолютно любому человеку? Не обязательно быть практикующим мусульманином. Здесь нет осуждения. Это место ждет каждого. Вы погружаетесь в атмосферу поклонения и проводите несколько дней, совершаете умру. А после можно повезти семью и детей в премиальный халяль-круиз на All Inclusive и показать красоту Красного моря. Комфортный прямой перелет до Эрстонай, проживание, круиз – все включено. Для бронирования пиши по ссылке в шапке профиля.